Ребята, мы продолжаем наши воскресные встречи с Буратино. Здоровайся, Буратино, с ребятами. Здравствуйте, ребята! Всем доброе утро! Как мы обещали, мы рассказываем для вас интересные истории. Сегодняшнюю историю мы нашли для вас в журнале «Мурзилка». Рекомендуем, журнал необычайно интересный. И история от Станислава Востокова, современного, интересного и смешного писателя. Этот рассказ называется «Стук». Что такое стук? Стук — это когда в дверь стучат Да. кулаком и говорят, и просятся кому-то в гости. То есть ты считаешь, что так стучаться в гости? Да, Давай послушаем, что же это за стук. давайте. Дело летом было. Сидел я дома, это вот сам автор рассказывает. Сидел дома, чинил ботинки. Ботинки у меня хорошие, сколько уже их ношу. Правда, протекать начали. Вот я их вертела в руках, пытаясь понять, где же они все-таки протекают. А у тебя ботиночки не текут? Нет, они у меня целые, Новые. новые. А вот тут они уже старенькие. И вдруг в дверь постучали. Там-там-там, тарарам-там-там. Вот-вот, я и говорил, в дверь стучат. Да? Да, так. Так даже палочками не каждый барабанщик сумеет. А тут простыми пальцами. Есть у меня один знакомый, он как раз любит такие штучки откалывать. Зовут его Колькой. «Заходи, Колька!» — кричу, а он не заходит. И снова в дверь. Там-там, тарарам, тим-тим-пам. «Ты чего, Николай?» — ору. «Оглох? Открыто, заходи!» А он дверь вообще уже каким-то вальсом стучит. Терем-пам-пам, терем-пам-пам, тидил-тидил-оп. Это было уже чересчур. Вышел я на крыльцо. Смотрю, нет Кольки. Вообще никого нет. Наверное, спрятался, думаю. Ладно, сейчас я над тобою сам подшучу. Зашел домой, встал прямо за дверью. Думаю, он постучит, а я выскочу сразу из-за двери и напугаю его. А вот я не люблю пугать. А ты как, Буратино? Не знаю, не думал об этом. Но вообще нет, я никого еще никогда не пугал. Вот напугаю, чтобы знал, как меня разыгрывать. Вошел в сени, прикрыл дверь, стою, жду, когда постучит. И тут прямо над ухом. Идил-тидил, оп-ца-ца. Как интересно стучат, да? Кто это стучит все-таки? Я тут же дверь рванул и на крыльцо. Ага! А вокруг никого. Стою на крыльце дуб-дубом. Один ботинок на ноге, другой в руке, а в голове полная каша. Ничего не понимаю, просто мистика какая. А ты как думаешь, кто это стучит? Я не знаю, но может быть уже птица? Слушай дальше. Тут я окончательно разозлился. Ладно, думаю, пусть не Колька. Но кто же тогда должен так стучать? Надел ботинок на ногу и спрятался в баню. Она как раз напротив крыльца стоит. Из ее окна все замечательно видно. Смотрю в окно, жду. Сначала к крыльцу никто не подходил. Вдруг с рябины возле дома слетел дятел. Ура! Я оказался прав! Да, ты молодец. Он уселся на дверь и давай по ней. Трам-там, дири-дири-дири-дам, дем-дем-дем-там. Вот тебе и Колька шутник. Сначала я не понял, зачем дятел в дверь стучит, а потом сообразил. А ты как думаешь, А почему? я думаю, он так еду ищет, насекомых. Какой ты умный, Буратино. Да, я умный. Ты, наверное, столько энциклопедий прочитал. Ну нет, немного. Немного, да? Но у нас в библиотеке есть замечательные книги и о деревьях, и о природе, и о птицах. И их обязательно надо взять и прочитать тебе. Обязательно прочитаю. Итак, почему же он стучал в дверь? Дом-то, говорит автор, у нас только на вид крепкий, а на самом деле весь жуками, древоточцами насквозь пропиленный. Так он этих жуков из двери, надо думать, и выдалбливал. Дождался я, пока дятел улетит, вышел из бани и пошел домой. Ну все, думаю,
Если опять кто-нибудь стучать начнет, ни за что к двери не пойду. А если Колька придет, так он и крикнуть может. Не дятел, слава богу. Вот такая вот познавательная история, ребята.